Одним з наболілих питань, що розглядалися під час сесії міської ради, 24 квітня, була доля безпритульних собак. Було запропоновано два основних напрямки роботи: відлов собак криворізьким спеціалізованим підприємством та робота місцевих волонтерів, які мають організувати роботу зі стерилізації тварин. Що стосується роботи волонтерів, волонтеров, тоді предложене цією організацією. И они будут использоваться так, как они предлагают. То есть они отлавливают, отводят собак в ветеринарную службу, стерилизуют, чипируют, их регистрируют и выпускают в природу. Этими работами мы сразу как бы убиваем двух зайцев. Первое, уменьшаем количество бездомных животных, потому что проводим стерилизацию животных. И э, выполняем требования закона э, про захист тварин без жестокого поводження э, от именно от такого поводжения с тваринами, как э, чтобы не было этого. Кроме того, что э, почему не финансируется с областного бюджета из государственного бюджета э, просто не предусмотрено. Вот у меня лежит сейчас программа областная. Здесь не предусмотрено ни создание придумков для животных именно в нашем городе, ни создание, ни, ну, в общем, ни на какие работы не предусмотрены деньги. Поэтому мы выполняем требования закона в тех рамках, которые мы сами видим. И те, которые, и те мероприятия, которые мы заложили, мы их будем придерживаться. Зі зверненням від громадян, що занепокоєні небезпекою укусів агресивними собаками, виступила депутат міської ради від КПУ Людмила Крижановська-Гончарова. Я розумію, що це друзі, наших к друзі наші міжміши. Сажалі нашої относяться к нам не, не всім так, як ми в першому пункті цієї програми є силка на закон України про захист населення від інфекційних хвороб. обеспечения санитарного и эпидемического благополучия бы Кроме того, я обратила внимание, что в паспорте на эту программу кошты державного бюджета 0, кошты областного бюджета 0, э, местный бюджет 28 тысяч, это на э, 2 года, а кошты волонтеров на 1, 2, на 4 года 58 тысяч. Главный вид поведения выполнения программы, как РЖР. Но вы извините, за м -м, дороги, руйнацию дорог, за руинацию инфраструктуры. Давайте полностью на него повесим эти собаки. Собаки бывают разные. Понимаете? Я люблю собак. Клянусь вот здесь, любовь. в местного совета, что я собак очень люблю. Но от того, что мы ее, эту собаку, отстерилизуем, она не станет менее агрессивной. Я не за оба, может она еще больше станет агрессивной. То есть я что хочу делать. сказать? Надо я не готова сразу предложить, надо подумать, как контактировать с нашими волонтерами, понимаете? Я думаю, что задача волонтеров должна быть не только в том, чтобы они отлавливали собачек и водили их, возили их в ветеринарную службу. Значит, даже в первом пункте этой программы написано, что вы поступили в аэротипе на здоровья здоровье То есть я что хочу сказать, что все-таки наша задача должна состоять не только стерилизации этих всех собачек, чтобы они в дальнейшем. Сколько лет живет собака? Ну, наверное, лет 8 10 может, я неправильно говорю. Но если 20, да, спасибо. Но если мы ее отстерилизуем, она же будет продолжать кусать наших детей. Это же ребенок, ты же не скажешь, из чего тут на собачке чип. На сессию была запрошена и представница волонтеров, которая рассказала про работы данной организации. Уже выпущены в город две собаки, которые стерилизованы. В ухо поставлен клипсатор, она привита от бешенства и она закреплена за определенным человеком. Эти два животных выпущены в район Буратину. Где мы их взяли, туда мы их отпустили. По поводу... Там собираются втечки. Да, они собираются втечки. Но если не будет, скажем, вырезано все, втечку собраться им смысла не имеет. Во-первых, во-вторых, по городу не так уж много бездомных собак. Много животных делают выпущенными самыми нашими хозяевами. Утром мы двери открыла, собачка пришла гулять. То есть мы, мы пытаемся контролировать это. Каждое животное ведется журнал учета. Оно флексируется, оно прививается, это все отслеживается, и оно закреплено за определенным человеком. Есть, нам, нам, у нас должно быть пункт передержки. Мы не можем всех собак в города тащить просто домой на 10 дней после... После операции. Самая большая задача сейчас перерезать животных, которые находятся э, шахты, воздог, ну, вот, на предприятиях, где их люди кормят и где они без при... ну, где они размножаются в неимоверном количестве. То есть не дать доступа животным этим бесконтрольно размножаться. Так хорошо. Что вы хотите и... от нас? вольер Поставьте вольеры где мы их можем передерживать. 10 дней после операции. Кто кормить будет? Мы платим стерилизацию, мы оплачиваем кормление. Это все делается за наши деньги. Нам просто помещение и крышу, где мы их можем держать закрытыми. Хорошо, кто отлавливает их? Отлавливать не надо. Они Честно, вот поймите, было бы их где держать, было хорошо. бы где держать. Мы их в таком количестве отлавливать Хорошо. Хорошо, это? мы вас поняли, да. Я не, думаю, что вот в таком виде нельзя принимать это постановление, поскольку по всей стране вопрос обсуждается сейчас, да. Больной вопрос, да. Стрелять нельзя, а денег на вольеры нету. Ну вот, э, надо, значит, самим выходить. Мы же местцево самоврядувание Мы сами должны у себя в городе решить, как быть. Давайте попробуем, э, давайте попробуем переговорить с бизнесменами. Да? Вот сейчас мало просят вольеры. Вольеры. Все. Вот давайте я беру на себя, кто там еще переговорит, сделаем эти вольеры. Поставим их в районе Ветлечебницы, так? Да, большое место, я, я знаю, да, и доктор не возражает. Так возражает или не возражает? Не возражает. Вот и дадим возможность, коллеги, дадим возможность общественной организации, ну, показать себя. Потому что когда-то они мне написали письмо, это же в ухо лапы хвист. когда-то написали письмо гневное. Там такого написали, вы и то должны, и то, и то. Я взял их устал, поднял. Ну, зарегистрировано. Так оказывается, это они должны делать, а не я. Они, они гневно от меня все требуют. Вот. Теперь давайте соединим. И, и мы поможем. И они вместе. Я вижу, они это а, поняли, осознали. Я думаю, вы смотрите, как бы вот в таком виде, ну, нельзя принимать решение, но живодерское, честно вам скажу. Вот давайте его доработаем. А ну, в ближайшее время, я думаю, мы сможем решить вопрос с вольеры. Ну, поддержите меня, пожалуйста. Ну, Много очень людей, которые ну, против отстрела, не приемлят это. А надо прямо говорить, усыпление, там, отлов, отстрел. Вы согласны со мной? Да. Давайте его сейчас отклоним, не потому что он плохой, а потому что ну его надо доработать. На доработку отправим, да? И позанимаемся вольерами. Ну, я позанимаюсь. Хорошо? Общественная организация, пускай берет обязательство заниматься тоже уплотной. Ну, они будут заниматься. Если они не будут заниматься, у нас с ними не будет никакого разговора после этого.